Хата Каяк пошла уже покупать билеты. Вот сначала вот здесь вот покупаем билеты в кассе, а потом идем по этой дорожке вниз, вот туда к лодочкам, и уже вам выдают то, что вы купили. Прикольно, прикольно. Выходной день, не сегодня, сегодня рабочий день, сегодня у нас среда, и поэтому людей совсем нет. Поэтому там свободные любые лодки, любые байдарки, любые катамараны, все, что хотите.